Казахстане обычай. По узким кочевым тропам, по широким караванным путям, с севера и юга, запада и востока страны сходятся народные поэты Акыны на замечательное состязание Айтыс. Из поколения в поколение вместе с верной Домброй передают Акыны друг другу легенды о подвигах народных батыров, об их великих делах в борьбе за счастье народа. Из уст в уста передаются лучшие песни Акынов, и народ хранит их как драгоценный клад. И вот в дни, когда сквозь огонь и чад вся страна идет как солдат, в дни, когда коварство и мрак задушить справедливость хотят, в дни великих битв и великих испытаний в своей столице Алма-Ата сошлись лучшие Акыны республики. Маясар, пламенный певец угольной Караганды, сладкоголосая Куль-Жамал из древней Кызыл-Орды. Убеленный сединами, но юный сердцем острослов и затейник Шашубай. Великана народной поэзии столетнего Джамбула не ждали. Он уже давно не покидал своего тихого особняка в Кастекской долине. Там в уединении нанизывает он в песни жемчужины слов. Но разве могут недуги или преклонные годы удержать беспокойного старца? Я, старейший Акын Казахстана, открою Айтыс. Светоч жизни, счастье заря, что не гаснет в веках горя, солнце мира, что рот лучи, нам и радость, и свет даря. Это ты, наш учитель, друг, дал нам все, что цветет вокруг. Потому и верна в бою сила наших могучих рук. Вождь любимый, Акынов слет свой привет тебе в песне шлет. Эта песнь в старинный Кремль направляет орлиный лед. Твое имя на бой зовет, твое имя полки ведет по дорогам громких побед, неуклонно, смело вперед. Посланец Караганды Акын Маясар вступил в песенный бой. Когда полыхнула война над страной, всю силу напряг наш народ трудовой. Республики стали к военным постам, поднялся среди них, словно дуб, Казахстан. Поднялся он силы своей не тая, и главная ветвь его — область моя. Ожил волею большевиков уголь, спавший много веков. Наша славная Караганда бьет нещадно лютых врагов. Море,
Озеро бьет волной в берега, где камыш густой. Это наш любимый Балхаш. Рыбы в нем, как стадо ягнят, глубину голубую сверлят. Но не только рыбою он знаменит, могуч и богат. Здесь скопившиеся за года из земли выходит руда, чтоб в звенящую грозно медь превратиться в горниле труда. Жезказган, Арсакпай, сила скрыта. Ой, балқып күн көрінген ақпан жаққан. Ой, артымнан жедел өскен әлібегім сұрайын қарақуан. Сіздің жақтан Южанин Алибек в его песне «Жар полуденного солнца». Мемлекет емеменен ағып жатаған, табысым бар дүния жүзін алып жатаған. Болғанда елім еркін табысқа бай дәриям бар, қам темесіз қалып жатқан. О суровых делах боевых, о высоких делах трудовых вдохновенно акыны поют, и отчизна слушает их. Они словом пламенным жгут тех, кто прочь от работы ведут, будь то он или колхоз, что в великой борьбе отстают. А о том, кто первый идет, кто стремится всегда вперед, горделиво поет акын, и слова его слышит народ. Состязание звонкий час, вся республика слышит нас. Много мыслей и метких слов для Айтыса каждый припас. Мой Казангаб, как легок твой язык, он без костей, журчит он как орык. Акын находит редкие алмазы, но ты к труду такому не привык. А ты вот, Нартай, скатившийся вниз, с чем ты, мой приятель, пришел на Айтыс? Быть может, ты все-таки мне пропоешь о том, как в хвосте у меня ты придешь. Слабых нет теперь в моем колхозе, они остались только у тебя. В хвостовстве тебе, как видно, не устать, жирным тощего не надо называть. Работа твоя словно сажа бела, но хороши ли колхозные ваши дела? Опора, видать, у тебя не крепка, не с этого ль песня пуста и легка? Я крейсер, а ты по сравнению со мной обычная лодка с дырявой кормой. Народ любит своих акынов. Родина ценит мудрое народное творчество. Непревзойденному чеканщику слов Джамбулу почетный подарок одногорбый верблюд. Певцу героизма и отваги, вдохновенному Нурпису конь и чапан. Посланцу города звонкой меди Балхаша, неутомимому Шашубаю конь и чапан. Победителем Айтыса Маясару, певцу грозной Караганды. Нартаю из богатой Кзыл-Орды.
Нурлыбеку, звонкому певцу прииртышских просторов, Хенену, соловью знойного юга, конь и богатый халат. Ценные подарки любимцу столицы Куату, посланцу юга Казангапу.